Когда я читаю о том, что 4,5 триллиона рублей до 30-го года будет выделено на ремонт сети ЖКХ, что-то мне подсказывает, сквозь дырявые трубы утечет это все в чьи-то карманы. Да? Давайте проведем аудит. Давайте мы посмотрим, а что реально происходит. Моя позиция. Никто никогда, никакой частной компании ничего ремонтировать не будет. Денежки с нас, вот эти квиточки заберут, положат себе в карманы, да еще умудрятся в офшоры вывести куда-то, чтобы даже деньги не здесь лежали.